Какая судьба резко. Здесь на каждую хату перешерстить, чтобы кого-то найти. Расстраивает разрушение. Взрывы, стрелка дня. Я скажу так. Даже если мы проиграем, мы биться мы будем все равно. там <музык> Торецкое направление отличается тем, что здесь городские бои. То есть раньше мы были больше в полях, там Андреевка, Клещеевка. Вот здесь город, здесь немножко другая обстановка и ведение боя немножко другое. В чем-то тяжелее, в чем-то легче. Легче все равно, мне кажется, то в том, что противник скован. То есть он не может масштабно наступать, то есть он все равно заходит малыми группами, меньше техники заводится сюда. Ну, сложнее в том, что его выбивать отсюда сложнее. Больше штурмовых действий, больше, ну, больше можно так сказать, человеческой работы именно, пехоты. Не, техника есть, но меньше, в меньших масштабах. Какая судьба Торецка? Я скажу так. Даже если мы проиграем, но ну, биться мы будем все равно. То есть, ну сдавать никто не будет город, просто так ушли и все. Это разве что будет приказ прям, мы так будем держаться, биться. Я думаю, что если будет чем бить врага, мы его будем бить. И как показала практика, они были тут, к примеру, и в Клещеевке, и там, ближе сюда их выбивали, что туда они отступали, там уходили. Вот. Пускай они перегруппируются, но тем не менее мы их оттуда выбили. Нам надо больше средств уражения, больше технологий, которые смогут нам дать шанс да, да, то есть подавлять врага, выбивать его с наших территорий. Потому что если постоянно защищаться и не бить, ну, в любом случае будешь пропускать. понимаете. Хлопцы у нас есть, ну, все смелые, все, как бы все готовы. До боя. И я считаю, что такой народ, как у нас в любом случае победит. ПЛА любой дрон — это глаза. БАТа, бригады там. То есть без нас, в принципе, никто не стреляет без корректировки, никто никуда не идет без сопровождения. Не, ну они передвигаются новыми группами. Мы выполняем, в частности, этот экипаж, занимается аэророзвиткой, то есть выявление противника, его продвижение, то есть маршруты, заходы всевозможные. Его вот та же самая тактика, все это фиксируется. То есть мы не даем им приблизиться там, вообще ни на шах. Один переходит дорогу. Мы должны понимать, как он, как он это делает, как он заходит, как он перемещается. Вот, вот это наша основная работа. Вот. Ну, по возможности, да. Если мы можем, мы так же само нейтрализовываем сбросами, в основном корректируем рту. Вот. Все это вместе с другими бригадами все ну, как бы слажено. Противник просто бессилен. Понимаете? То есть он понимает, что он ну, ничего не может сделать, к примеру, против такой маленькой страны, да, но с таким сильным народом. То есть слабость, это слабость самих людей. Ну, с местными мы на контакт не идем, как бы по роду службы, и местные с нами тоже на контакт не идут. Они есть, некоторые ведут себя. Как бы, я думаю, что они смирились просто с такой жизнью. Они просто понимают, что рано или поздно они умрут, и другого выхода у них нет. Ну, есть люди, просто живут своей жизнью. Вот там я, к примеру, ну, я не видел такого, чтобы кто-то мародерил. Я же говорю, был там один дядя, он есть, он там каждое утро в определенное время гулит просто собаку. Непосредственно то, что там. Не ну, то, что там прям под прилетами. Да? Но ну, он живет своей жизнью. Он ходит, собака гуляет, он с ней погулял, развернулся и ушел. Кто-то там с сумками что-то где-то, я не знаю, с откуда там. Чудно мне? Э, Ром, короче, наши там где-то пробили дырку, блядь, и там, короче, гражданский лежит. Ну, дед. Мертвый? Мертвый? А, блядь, не. Дед Если не б мертвый, я, я б тебе даже не говорил. Ну, дед, блядь. Дед 80. Лет 80, короче. Он там был, двери забаррикадированы были, 80 лет, но он живой. Но ну, сейчас спит, говорит. Блядь, Блять. Живой, короче. Ну, а -а отразговаривает Иногда. там с ними. Я сейчас заснул. Блядь, ну а чем ему похоже? Хорошо. Ну, блядь. Я, Ой, я... хуя знать. Я просто доповедаю, что там. ты. <по <-по> ну хуя, ну, блять, я хуя знаю. Может. Как раз там. Я хай там с ними живет, ну а шо, блядь. Ну, ну хай, кстати, если что, где-то тоже на фишку ставит. Я же сказал, что хай <сёк> на фишке стоит у вас. Веселить могут. Быть. Может, какие, может, какие там подвалы расскажет, где что есть на фишке. <сёк> Тот шанс, который им давали, к примеру, на эвакуацию, они ее не используют. И вот когда у меня там задают мне вопрос по поводу того, что там надо эвакуироваться или нет, там, это надо по-любому, потому что ну, война это страшно. Это тяжело и... Ну, Потому что потом шансы не будут просто, когда будет частично оккупированная территории, или уже будут непосредственно бои идти, ну, люди просто не смогут увезти, выехать. И военным, ну вот нам, да, взять там, к примеру, вывести кого-то, это тоже тяжело, потому что мы подвергаем риску себя, своих военнослужащих, там, да, технику, все, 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 все. Поэтому, ну. Я сейчас лечу с этого, с разведки. Побачил и рух, но уже повертаюсь назад, потому что уже батарея садится. Сейчас будем менять батарею и вылетать опять. Четыре с половиной года был в минометке, а потом после ранения перевелся сюда. Ну здесь получше, как для меня. С минами бегать уже не вариант после ранения. ВОХ, под ноги упал со сброса. Открытый перелом был. Ну, 9 месяцев лечился после ранения. Вот, Ну, с ногой там до сих пор остались проблемы. Ну, то такое. Ну, ходить могу, это главное. Так. Не, ну, просто я понимаю, как работает миномет, и что он меня вряд ли достанет. И просто, ну, уже в туалет не этот, не боюсь ходить. Забери дрон, пожалуйста. Мог бы получить обмеженного придатного и пойти где-то, ну, в тыловую службу просто уже привык может к этому всему. ну и здесь есть люди, с которыми я пять лет уже служил. девятнадцатый год я там еще монтажками занимался, такой, ну уже отходил от этого было, устраивался на шахту работать. ну и у меня друзья все пошли служить получается, но они пошли в ССО, а я что, не понимал этого, когда в армии не служил. вот и они сказали, там да, ну, все нормально, там служим, ничего не делаем, на корабль в наряд ходим, раз в день и все. ну я думаю, нормально. Ну, пообещали к себе забрать, но в ходе всего, короче, не получилось у них там, вот. Сейчас они уже не служат, они за границей, вот, а я служу. Ну, я им благодарен очень сильно. Не, просто оно могло бы так повернуться, что если бы, допустим, я бы тогда не пошел бы в армию, а пошел бы сейчас или забрали, то я мог бы попасть, допустим, в другие руки и, может быть, ну, исход был бы другой просто. Загребают, я же думаю, загребают не в тыловую часть куда-то служить, а куда-то ближе ну, к войне непосредственно. Это все просто, как много других. Ехал на работу, зашел в АТБ, попить кофе, взял возле, подкурил, подъехал бусик. Вежливо два человечка попросили посмотреть документы, вот он проехать с ними. Я сказал, ребят, дайте кофе допить. Он, да, да, пожалуйста. Постояли, покурили, пообщались сели в машинку и поехали и так собственно в это в этот же момент сейчас уже товарищи там по мы вместе тут у нас пять человек поехали и вот во взвод мы попали практически все вместе в рот, в взвод одного к сожалению уже нет я на заводе работал 12 часов практически тоже с цеха не выходишь так же самое здесь Только Каким-то первоначальным, такой, как взрывы, стрелка дня, привыкаешь очень быстро. Расстраивает разрушение. Я понимаю, что то, что разрушается сейчас одним махом, потом либо вообще не восстановится, либо будет очень долго восстанавливаться. Да у меня особо как бы… И не было вот этого перехода, с перепрыгивания от гражданской жизни к войне. Я в Днепре пока жил, постоянно эти взрывы, эти тревоги, это как бы уже было привыкание. Сейчас это чуть-чуть сильнее, чуть-чуть громче. я как-то не, не особо придаю этому значение. Здесь просто специфика чуть другая, потому что здесь городские условия, ну, надо привыкать по-другому тут. Ну, здесь плюс, что в подвалах живешь, а там в блиндажах. Просто в блиндажах как бы туда можно вагон снаряда выкинуть и это будет ну с результатом ну а здесь чуть по-другому здесь на каждую хату перешерстить чтобы кого-то найти а там в полях блин даже там все знают всех позиций ну, здесь связь просто хуже здесь надо на больших высотах летать и ну, здесь вот э, ниже определенной высоты ну, нельзя опуститься, потому что ну, дрон может уйти. Вот. Э, на предыдущем направлении было с этим легче, потому что там можно было... Ну, мы там и сбросами занимались, там можно было хоть до 30 метров спускаться. Вчерашний штурм. Ну, тоже противник так внезапно просто зашел, зашел с фланга. Слаженно все сработали, отбили штурм. Четыре точно, потому что два мотоцикла, это то, что нейтрализовано было. Вот. Вот дальше уже был квадроцикл, тоже там было два человека. Ну и потом уже заходила техника. Пеха зашла, не смогла в брод перейти, там речку. И, вот, и была отработана FPV. Так же самое квадроцикл, FPV отработала. А по пехоте мы отрабатывали сбросами. Ну, в принципе, противник был остановлен и нейтрализован. Подключайте, полетели.